Чего вы не думаете, я не знаю. Три тысячи человек. Козальского роду тело мы положим за нашу И, и все тут уже собираются не стать ей А теперь другая, пятая колонка. Она уже собирается от города балансироваться. И до позиции горемонта, но... Ты же опять как нет, продаешься, Зато На этом мероприятии мы были, потому что мы патриоты, мы любим свою страну и мы хотим мира в ней. Вот, в основном поэтому, конечно. Акция за мир э, и обращение, скажем так, к Путину, чтобы он убирался. Нашей земли мы не хотим, чтобы сюда вернулись бандиты. Мы не хотим, чтобы здесь были российские войска. Мы за мир в своем городе. Мы за мир в Украине. Мы не хотим никого здесь видеть. Мы свободные украинцы. Мы хотим жить в своей в своей стране без всяких без никого.